Глава Республики Крым Сергей Аксенов и Юнусбек Евкуров подписали соглашение о сотрудничестве. В прошлом году я впервые приехал на ингушскую землю. Я впервые взял своими руками камень, положил на башню. Они знают, как из прочного прошлого построить будущее. Маяки дружбы, башни Кавказа, слет активистов в Ингушетии. Что должен знать потенциальный хаджи? В Сунже обсудили орг-вопросы священного путешествия в Мекку и Медину. Еще один, третий водитель Лада Приоры. Водитель второй Приоры нарушает. 4 нарушения. Вы все в кадре. Нарушения ПДД, зафиксированные журналистами НТРК «Ингушетия» в репортаже Руслана Албагачиева. Так же, как и мне, можно было и ему, наверное, победу отдать. Соперник стоит уважения. Удар на перспективу. В Ингушетии проходит чемпионат СКФО по боксу памяти Героя России Суламбека Асканова. Добрый вечер, это новости 24. Глава Республики Крым Сергей Аксенов и Юнусбек Евкуров подписали соглашение о сотрудничестве в торговой, экономической, научно-технической, социальной и культурной областях. Глава Ингушетии во время церемонии подчеркнул, что сотрудничество между регионами даст положительные результаты в решении социально-экономических вопросов, а также выразил мнение о том, что большую роль в развитии субъектов играет обмен опытом. Со своей стороны глава Крыма Сергей Аксенов поддержал своего коллегу и также выразил надежду на благотворное сотрудничество двух республик. Ранее лидер нашей республики сообщал, что договор будет способствовать дальнейшему укреплению государственности и сохранению целостности Российской Федерации, служить интересам народов, проживающих в Крыму и в Ингушетии. В Ингушетии проходит второй слет участников проекта «Маяки дружбы». Он проводится с целью содействия сохранению архитектурных памятников и налаживанию добрых отношений между народами России. Студенты из 8 субъектов СКФО прибыли в наш регион специально для того, чтобы поучаствовать в реконструкции древних башен. Репортаж Хади Табриевой. Эти маяки уже засветились в Ингушетии в прошлом году. Тогда была запущена пилотная версия проекта, которая прошла на ура. Поэтому сегодня маяки дружбы на Кавказ приехали снова. И если в прошлом году участвовали только Ингушетия и Осетия, то сегодня это уже 8 субъектов. Ингушетия, Чечня, Карачаево-Черкесия, Северная и Южная Осетия. Автор идеи Руслан Гусаров, известный журналист и проректор Московского государственного университета управления. Его главная цель – дружеские отношения между всеми регионами нашей страны. Мы хотим наш проект видеть не только в варианте культура Кавказа, мы хотим видеть наш проект и в варианте культура Поволжья, культура Урала, культура Сибири. Может быть, это будут не только культурно-исторические проекты, а экологические или патриотические. Гостей встречает заместитель председателя правительства Республики Макка Аушева. Ингушетия считается одной из основательниц этого проекта, потому к маякам дружбы в регионе особое отношение. Такие проекты, они нужны в первую очередь для Кавказа, но нас сближает нашу молодежь, укрепляет нашу дружбу. И все это ради того, чтобы ребята из Центральной России с удовольствием приезжали отдыхать на Северный Кавказ. Те, кто были в Ингушетии в прошлом году, с радостью вернулись сюда вновь. В прошлом году я впервые приехал на ингушскую землю. Я впервые взял своими руками камень, положил на башню, убрал с башни. Ненужный камень я убрал с башни. Нужный я оставил. Я впервые прошел круг лезгинки. И надеюсь повторить это в этом году. Поэтому я не мог не вернуться сюда. Мне очень приятно, что на невероятно красивой ингушской земле стоят невероятно красивые башни, в которых есть частичка моего труда. Почти все участники первого форума решили принять участие вновь. Друзья по форуму не виделись целый год. И сегодня место встречи изменить нельзя. Ожидание встречи было очень сильно, поскольку эти люди, которые были в прошлом году с нами, у нас было с ними очень много общих интересных моментов и ярких впечатлений. Поэтому мы не могли отнести к этому как-то легко. И, конечно, как только слезли с автобуса, мы
бегом подбежали к автобусу, встретили как положено и проводили к торжественному мероприятию. Автобус катается по регионам СКФО и в каждом субъекте оставляют по 10 участников, которые проведут ближайшую неделю в той или иной республике. Все решает жеребьевка. Я учусь в Карачаево-Черкесском государственном университете. Меня на этот форум записал мой друг. Вообще, про этот форум я узнал за 5 часов до отъезда. Это было очень неожиданно и очень приятно. Мне вообще хотелось, я очень много езжу по Кавказу, я сам танцор, я очень много езжу, но вот именно по местам этого маршрута я был очень редко, то есть Осетия, Ингушетия, Магаз, Чечня, вот именно там мы еще не оставались. Мне было очень приятно узнать историю. В Ингушетии ребят из вузов СКФО и Москвы ждет насыщенная культурная программа. Они совместят приятное с полезным. К примеру, в прошлом году по утрам они отправлялись к башням Хамхи, помогали реставраторам восстанавливать историю. Каждый труд оплачивается новыми ощущениями. Конные прогулки, проживание в одном из самых красивых мест Кавказа, экскурсии по древним селениям. Скучать точно не придется. Организаторы уверены, этот проект позволит устранить непонимание и конфликты в межнациональных отношениях и покажет другим регионам Кавказ с лучшей стороны, всю его многовековую историю и красивые традиции народов СКФО. Не упустили случая гости республики и поздравить с днем рождения главу региона Юнусбека Евкурова. Маяки дружбы башни Кавказа поздравляет Юнусбека Баматгиреевича Евкурова, главу Республики Ингушетия, с днем рождения. 3-4. Забрива, Зарема Ивоева, Мария Нестоева, Новости 24. Оформление документов, проживание, оплата. Все оргвопросы по хаджу обсуждали на встрече в Сунже. Потенциальным паломникам провели виртуальную экскурсию по Мекке и Медине. Разъяснили, как позаботиться о своем здоровье во время нелегкого праведного пути. Тамерлан Хамхоев расскажет. Уже совсем скоро все эти люди должны отправиться в самое важное и волнительное путешествие в своей жизни – паломничество в Саудовскую Аравию. А перед этим небольшие пояснения от Комитета по хаджу республики. В первую очередь, разумеется, собравшихся в зале заочно знакомят со священными местами в городах Мекка и Медина, где будут проходить обряды. حجول دي حد بيخجي ناخك دقيقة أنت إبراهيم بيمر دقيقة شلت إعغى يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وعلى شو عندك دعاء سجوش مالله قارجي تشاش شر سوشي ليش كر حبوا أبوش أنت دال داخش حبا حكيت ديال كرمدي. Держаться всем вместе и слушаться старшего по группе напутствуют будущих хаджи. Однако поездка может и не состояться, если есть неоплаченные долги. В этом случае прямо в аэропорту могут развернуть обратно. Большого внимания требует и вопрос, какие лекарственные препараты брать с собой. Есть перечень запрещенных ввозов в Саудовскую Аравию. Чтобы паломники во время совершения хаджа не терялись и не путались на местах, для них проводят виртуальную экскурсию. В некоторых мечетях холодно, поэтому захватить с собой что-нибудь из теплой одежды не помешает, напоминают собравшимся. Ну и, разумеется, проверить все документы перед отправкой просто необходимо. Затрагивают и вопрос об изменениях финансовой и налоговой составляющей при отправке в хадж в этом году. 15-16 ханнах халқыр болырыз батыш. 15-16 году буағыш банахы канцелярия короля Саудовской Аравии тыла налоги $540 есть ушер. Халқы будучи няхтис, 15 году и 16 году буағышын есть налог. Сар охтя. Ингушетия няхтис по всей России, по всему миру есть охтя.
Относительно разыгранной в Дагестане путевки в хадж интересуются в зале. Из назначенного рейса женщина никого не знает, поэтому хочет узнать, есть ли возможность обменять путевку. Но видите, этого пассажира давайте, царь оформит яхот мы царь пассажир лажу, царь хавах. Подобные встречи с паломниками будут проводиться вплоть до вылета в Саудовскую Аравию. Тамерлан Хумхоев, Майрбек Миржоев, Новости 24. Пограничники обратились к жителям Ингушетии, решившим совершить хадж в текущем году с просьбой заранее погасить задолженности. Напоминаем, что для пересечения государственной границы паломник должен иметь при себе действительный заграничный паспорт гражданина страны, срок действия которого не истек, в том числе на детей. Нотариально заверенное согласие родителей на несовершеннолетних детей до 18 лет в случае, если ребенок следует без родителей, опекунов, попечителей. При исследовании ребенка с одним из родителей нотариально заверенное согласие не требуется. Свидетельство о рождении на несовершеннолетних детей в нотариально заверенном согласии на выезд из Российской Федерации обязательно должны быть указаны срок выезда и государство, которое они намерены посетить. Имеющиеся задолженности, неоплаченные кредиты, алименты, налоги, пошлины, штрафы заблаговременно согласуйте с Федеральной службой судебных приставов России, говорится в релизе пресс-службы пограничного управления. В социальных сетях появилась информация о том, что Центр духовного управления республики хотят ликвидировать. Начальник управления по делам религии при главе Ингушетии Али Котиков опроверг эту информацию и дал полное разъяснение по данному факту. Hani busul ne ha ve mek bağır boş busul ne ha dınç duzdan dolcu hamın dogduz muftiyat ya. Sıdaç ki diyen ben kertilat boş hakimeci asta sun seyni bağdır ya sun çok harsak edici hem düz az ve mogumuş dal muğla diye hani o mek khud dolcu hem da da olur. Sigden sada diye hani çarş bel hanga tatsı diye hatırıcı tasmottici çantı hiç boş ne. Sigden sana gelsin kaldı hem de şey kaldı sarda doğaktı da muğla. Azda dağıtıl Saudi hani ve mehke ve kasta diyor ve mehke bağış boş busudna ha tahliyene yoluş berketi yolucu işte diyor da hoye mottik fut yoluş bol bir istavla hajda fayda muğla. В мэрии Назрани прошло совещание под руководством Алихана Тумгоева. На повестке самые злободневные темы – несанкционированные митинги, нарушения ПДД участниками свадебных кортежей и отсутствие воды в ряде населенных пунктов. Слово Зареме Евлоевой. Рабочая неделя для глав администрации начинается с отчета за прошлые 7 дней. В общественно-политической обстановке в Назрани и Назрановском районе отчитался заместитель мэра города. По поручению главы республики сотрудники Совета безопасности сделали нам установку, что в свадебном кортеже должно быть 5 единиц автотранспорта. И если этот кортеж нарушал движение на дороге, представители ГИБДД на своем транспорте вклинивались в этот кортеж и отсекали остальные машины. Депутатский корпус города Назрань, представители общественного совета города приняли участие в этих мероприятиях. И при необходимости мы вели воспитательную работу с молодежью, но в основном люди реагировали на замечания правильно, выполняли установку сотрудников ГИБДД. Докладчик также делает особый акцент на прошедшем несколько дней назад несанкционированном митинге в районе Абигув. Молодежь вышла на улицы, выступая против пребывания в регионе мигрантов из ряда азиатских республик. Собравшиеся уверены, что на молодых людей влияние оказали заинтересованные лица через соцсети. Это должно быть в рамках правового поля. Если к нам подадут правильно оформленную заявку с учетом места, количества людей, тематики, и если руководство города и Совет безопасности посчитает, что это в рамках закона, у нас есть отведенная прекрасная оборудованная площадка, и город пойдет навстречу, даже примем сами участие. Если обход закона не согласовывал мероприятия с администрацией города Назрань, кто-то попытается провести какие-либо мероприятия на территории города Назрань, данным мне властью мы будем пресекать
По данным Совета безопасности региона, иностранные лица, работающие в Ингушетии, находятся на территории республики легально и имеют все необходимые документы. Еще одна больная тема каждого лета – отсутствие бесперебойного водоснабжения. Алихан Тумгоев отметил, что около 40% населения района остается без воды. Мэр дал указание собрать рабочую группу, которая начнет реальную работу по решению острой проблемы. Мы заменили насос на насосной станции Гамурзийского водозабора, один из скважины, насос на более мощной добыче. Мы сегодня целый день проводим анализ, выявляем причины, и в 18:00 докладывайте мне. Алихан Тумгоев также призвал коллектив принять участие в ежегодной благотворительной акции «Собери ребенка в школу». Вырученные средства пойдут на покупку школьных принадлежностей и одежды для ребят из малоимущих семей. Зарема Ивлоева, Рахман Цуров, Новости 24. В Ингушетии в специализированном зале бокса стартовал ежегодный чемпионат СКФО памяти Героя России Сулумбека Асканова. Турнир собрал более сотни спортсменов Северного Кавказа. 10 поединков в первый день и 2 десятка боксеров, готовых сражаться за право на участие в чемпионате России. Репортаж Руслана Албагачиева. Накал с первых минут соревнований. Чемпионат собрал в Назране более 100 спортсменов из разных регионов СКФО. Боксеры к турниру готовились с особым упорством. Первый раунд – весовая категория 60 килограмм. Синий угол – Магомед Битуев, его соперник – Яраш Магомедов. Оба спортсмена не раз поднимались на пьедестал почета, но только одному сегодня рефери поднимет руку. Гонг, и бой начинается. Удар левый, потом правый, плюс 1 очко в пользу Яраша. С первых секунд боксер красного угла чувствует победу за собой. Впрочем, вполне оправданно. Единогласным решением судей Магомед получает шанс на следующий бой. Так же, как и мне, можно было и ему, наверное, победу отдать. Соперник стоит уважения. Готовился к турниру. Нормально, можно сказать, прошел 2 сбора. Так, в принципе, бой, я думаю, на мой взгляд, нормально я провел. В дальнейшем посмотрим, как пройдут финальные и полуфинальные бои. Первый поединок задал нужный тон соревнованиям. Ребята работают не на зрелищность. Для них важна техника и тактика. Работа ног, ловкость рук и силовые удары с дистанции. Вот что помогает побороть противника. 10 поединков в 5 весовых категориях и 20 боксеров сегодня сошлись в ринге. Готовы биться за право и участвовать в чемпионате России. Поедут только сильнейшие. Впрочем, других в этом зале и нет. Каждый поединок очень напряженный, несмотря на большой опыт за плечами спортсменов. Итог для каждого участника один – победа или поражение, но всегда заслуженные. В бою со своим соперником Альберт Хамкоев тактику выбирал осторожно и осмотрительно, ведь бокс не терпит даже малейших ошибок. Поэтому бой растянули на все 3 раунда. Не сказать, что к концу боя оба спортсмена измотаны, просто победить хочет каждый. Спортсмены хорошо понимают, допустить ошибку к концу 3-го раунда чревато поражением. Альберт в выборе тактики все же не прогадал. Он одержал заслуженную победу. Синего угла Альберт Хамкоев. Бой достаточно был у меня сложный. Соперник тоже весьма хороший у меня был. Я с ним на первенстве на чемпионате республики боксировал. Итак, у нас опять встретились на СКФО. Достаточно сложный поединок получился, но я выиграл. Среди зрителей сегодня не только ярые поклонники спорта и бокса в частности, но и настоящие чемпионы ринга. Мастера спорта по боксу наблюдают за поединками своих земляков с особым вниманием. Скажу честно, все чемпионы, они вот такие же ребята. Просто с ними надо более индивидуально работать. А пацаны очень прекрасные, хорошие, хорошо обученные, подготовленные. Но немного не хватает функционально, на 3 раунда не готовы некоторые ребята. А так талант у них есть. Этот турнир – отбор на более крупные соревнования – чемпионат России. Именно это и делает первый день состязаний особенно острым и напряженным. Приехали сюда очень сильные команды, отобравшиеся у своих регионов. Сборная Дагестана, Чеченской Республики, Кабардино-Балкарии, Северной Осетии, Карачаево-Черкесский, Ставрополя и, соответственно, Ингушетии. Мы тоже здесь отобрали, проводили спарринги, отборы и тоже выставляем свою команду. Команда молодая, надеемся, что они выступят, покажут хорошо себя.
По итогам всех поединков в финал выйдут только сильнейшие, так что можно с уверенностью сказать, что в течение нескольких дней поклонникам этого вида спорта красивый бокс будет обеспечен. Руслан Албогачиев, Рамзан Мержоев, Новости 24. 64 семьи в Малгобеке обживают новые квартиры. Долгожданные квадратные метры они получили еще прошлой зимой взамен аварийного жилья. О реализации программы переселения подробно расскажет Магомед Асканов. Он пообщался с новоселами. Айшат Бекова больше 40 лет мечтала о переезде. Заселившись в новую квартиру с 2 спальнями, женщина даже перестала думать о своих болячках. Раньше Айшат приходилось подниматься на 5-й этаж, теперь только на 2-й. Это еще один подарок для нее от властей города. Все мелочи, где не бывает. Там гость пойдет, шуруп закрутить, это же не будешь каждый раз мэр звонить, надо где живешь, там и что-то поддерживать, делать. А так все нормально. Тамаре Кариевой в новом доме нравится даже воздух. Женщина утверждает, что здесь он намного чище, чем в старом аварийном. Еще и постоянный шум мешал сосредоточиться на своих домашних хлопотах. В памяти целый список тех, кого она хотела бы поблагодарить за новый дом. В свою новую квартиру семье Кариевых осталось занести мебель. А на вопрос, насколько реализовала себя программа по переселению граждан из аварийного жилья, Тамара тут же отвечает. Удалась. Нормально у нас, чуть больше даже сказать. Комнаты, прохожка у нас больше, ванная, чем там было, намного лучше. По словам жителей, в старом доме они находились в ужасных условиях. Отсыревшие стены, а зимой постоянная мерзлота в комнатах. Вдобавок к этому и боязнь, что дом вот-вот рухнет. В новом доме почти все удобства. Осталось лишь сделать детскую площадку и уличное освещение. Здесь уже, конечно, нет сравнения. Очень хорошо, сухо, чисто. Двор отличный, дом отличный, большой, кирпичный тем более. Александр Бутурев в новую квартиру с женой переехал почти сразу. Про аварийный дом вспоминает только одно – был слишком старым, а в новом ему нравится все. А главное – никаких перебоев с коммунальными благами. В старом доме не было даже выхода на балкон. Комары, вечная сырость в подвале. Теперь все это позади. Мы довольны. Чисто, вы сами видите, все хорошо сделано. Балкон есть, все есть. Вот. Претензий у меня никаких нету. Никому, ни к администрации, ни строителям. Больше все я могу сказать. В местной администрации жильцам на помощь прийти готовы в любое время. В центре города даже вывесили специальный баннер с телефонными номерами для обращения. А жильцы нового дома, построенного по программе переселения из аварийного жилья, считают себя одними из счастливчиков. Теперь остается бережно относиться к своему дому, соблюдая его в чистоте и порядке. Магомед Асканов, Ахмед Парчиев. Новости 24. Наша съемочная группа продолжает патрулировать дороги региона. Подобные акции наблюдения проводятся для того, чтобы наглядно через объектив телекамеры обнародовать конкретных нарушителей свода ПДД. И таких, как показывают рейды, немало. Репортаж Руслана Албогачиева. Федеральная трасса М-29, колонна машин движется в направлении Ростова. Небольшой дорожный подъем, сельское поселение Гамурзиево. На таких участках водителям стоит быть предельно внимательными, особенно когда рядом большой груз. Но нетерпеливый водитель готов нарушить правила ПДД и совершить обгон, создавая тем самым аварийную ситуацию. Как только заканчивается разделительная полоса, нарушение налицо. Еще один, третий водитель Лада Приоры. Водитель второй Приоры нарушает. 4 нарушения. Один за другим торопливые автолюбители совершают обгон, пересекая сплошную линию. Риск тут не оправдан. Даже эта маленькая спешка может стоить своей или чужой жизни. Но об этом, видимо, никто не задумывается. Сотрудники ГИБДД ежедневно проводят усиленную профилактическую работу. Заступая на скрытое патрулирование, инспекторы вооружаются спецприборами. Только за несколько часов десятки выявленных нарушений. Авария со смертельным исходом, а зачастую чья-то халатность уносит не одну жизнь. Пример тому – авария в прошлом году, где погибло 5 человек. Или совсем недавняя трагедия в Челябинской области. Погибла целая семья. Десятки нарушений при каждом таком выходе обнаруживается и принимается по отношению к этим водителям соответствующие меры. Не только сплошная линия там или есть нарушения, которые были
зафиксированы, связаны и с проездом светофоров. Повторять, что никакая спешка не стоит таких жертв, можно бесконечно, только кому и зачем, если за рулем самым важным для кого-то остается скорость. Руслан Албогачиев, Саид Куштов, Гапур Чаркиев, Новости 24. В Ингушском государственном музее краеведения имени Тугана Мальсагова выставлено женское украшение «Амулет-молитва». Это произведение ювелира из Новокубанска Николая Любченко. Он привез его в Ингушетию и посвятил украшение всем женщинам мира, исповедующим ислам. Материал Заремы Илоевой. Здесь все фазы лунные. Народный умелец из Новокубанска свое вдохновение черпал из религии мусульман. За основу он взял символ ислама – полумесяц. Амулет рассказывает о том, как полумесяц превращается в полную луну. Это параллель с жизнью восточных женщин, которые, набираясь мудрости, с годами становятся только прекраснее. В украшении слились, казалось бы, несовместимые материи. Кость бивня мамонта, белое золото и изумруды. Изумруды – это цвет знамени ислама. Кость, когда человек носит. Вот раньше воины носили на прикладах, на рукоятках ножей. К ним не подходит по-русски сатана, а по-вашему шайтан. Над амулетом автор работал 9 месяцев и назвал его «Молитва». Любченко посвящает свои работы мусульманкам. Так, в 2001-м ювелир передал в Саудовскую Аравию эксклюзивную работу «Камень мира», которая хранится в Музее Королевства. Женщины тронуты тем, что человек, исповедующий другую религию, выражает свое восхищение скромности мусульманок. И когда уже автор озвучивает и говорит, что он посвящен всем женщинам мира, исповедующим ислам, то, конечно, как-то вот я так что-то разволновалась, да, и как-то эмоции переполнили, да, и в какой-то один момент даже на глаза навернулись слезы, потому что, наверное, мы немного можем вспомнить таких вот каких-то эпизодов и случаев, чтобы вообще что-либо было посвящено женщинам, исповедующим ислам. Мы, наверное, в этом плане как бы не избалованы. Все женщины ингушки, наверное, хотели бы иметь у себя такой дорогой комплект, но, к сожалению, такие предметы, шедевры, делаются в единственном экземпляре. На открытие выставки пришли и коллеги Любченко, ингушские ювелиры. Магомед Мурзабеков – художник по ювелирным предметам со внушительным стажем. Экспонат мастеру понравился. Однако Мурзабеков уверен, что амулеты не имеют отношения к религии и советует художнику преподносить эту работу как украшение. Сделано очень аккуратно, хорошо, необычно, но моя точка зрения, что вот автор говорит, что там изложено все по Корану, что я думаю, считаю, что там нет такого ничего. А так сделано кальяно, сделано аккуратно, симпатично. Амулет-молитва, по задумке автора, символ объединения мусульманского и христианского мира. Мира, в котором царит понимание и дружба. Зарема Ивлоева, Рахман Цуров, Новости 24. Интерактив на национальном радио – это комментарии компетентных лиц, ценные советы и действительно полезная информация. Кто сегодня стал гостем в студии и что удалось обсудить, расскажет Индира Манкиева. Будем информировать наше население о преступлении по фальшивомонетчеству. Мы поподробнее расскажем нашему населению, что и как этот процесс из себя представляет, на что нужно обращать внимание, и проведем с вами и статистику. За текущий год за фальшивомонетчество задержано 6 человек. На национальном радио эту тему затрагивают не зря. По мнению сотрудника МВД, подобные махинации сегодня проворачивают очень легко. В случае упущения это будет стоить ощутимого вреда экономике не только одного региона, но и всей страны. Люди стараются подделывать крупные купюры, чтобы меньше затрачивать труда на то, чтобы подделать была большая сумма денег. Человек, который изготовил хотя бы одну купюру для того, чтобы ее сбыть, то есть умысел у него должен быть изготовить и сбыть эти деньги. В этом случае деяние квалифицируется как 186-я. Если же у него идет умысел на обман определенного только количества людей, в данном случае необходимо квалифицировать деяние по 159 статье Уголовного кодекса, это мошенничество.
Интерактивно-национальным – это час познавательной беседы с гостем. Ведущие интересуются, как можно отличить настоящую купюру от фальшивки и куда нужно обращаться, если на руках оказалась подделка. На что нужно обратить внимание, что фальшивомонетчики не смогут никогда в жизни скопировать, да, вот на что самое главное. Но если углубиться в правила печатания этих денег, мы можем затронуть тот план, что вот есть такое понятие, как глубокая печать. Вы, наверное, все понимали, да, на ощупь, когда деньги вы трогаете, бумажные, да, валюту вот нашу, и там вот есть выпуклые такие части денег. Это, как правило, буквы или знаки, или цифры на деньгах. Вот это подделывать люди не могут. Как правило, идет ровная печать, как правило, применяется печатная какая-то оргтехника, краска несоответствующая. Например, на 5000-х купюрах это, как я сказал, выпуклость идет, да? На 1000-х купюрах это идет, вы заметили, когда там такая радужная перекличка вот красок, да, когда вы под разным углом смотрите, там идет такая вот краска специфическая. Яхья Индиев считает, что подобного рода беседы на радио весьма полезны. Смотреть телевизор получается не всегда и не у всех. Радио, как правило, постоянный спутник тех, кто в дороге. Водителей по статистике больше, чем домоседов. Сам Яхья тоже частый слушатель национальной волны. У вас, как правило, эфир бывает, когда я на работу еду. И тема интересна у вас, особенно если она касается на жизни нашей республики. Слушаю и какие-то выводы для себя делаю. Иногда бывает и не согласен с некоторым вопросом, но звонить не звоню. На радио поднимаются самые актуальные темы. Его можно не только слушать, но и принимать участие в беседе, задавая интересующие вопросы в прямом эфире. Хорошее радио. Нравится ведущие, как ведут, как освещают наши события в республике. Каждый день, когда я уезжаю на учебу, в машине, в такси, все время играет радио. Я уже привык слушать это радио, поскольку там много ингушских китов и бывают интересные гости. И слушать их диалог бывает очень интересно. Социально значимые проекты, живые диалоги и интересные собеседники. Национальное радио всегда на активной волне. Собственный контент вещания постоянно расширяется. Обсудить актуальную тему, передать привет родным или заказать хорошую музыку. Звонки от радиослушателей в течение дня не прерываются ни на минуту. Радио Ингушетия с самого утра и до позднего вечера настраивает своих слушателей на положительную волну и хорошее настроение. Идира Манкива, Рамзан Миржоев, Новости 24. В Театре юного зрителя была представлена премьера спектакля «Сестрица Аленушка» и «Братец Иванушка» по пьесе Ирины Токмаковой. Добрые народные герои в образе кукол и вечная тема борьбы добра со злом в следующем репортаже. Перед началом спектакля режиссер Лейла Хадзеева рассказывает детям о том, что они увидят на сцене и как нужно вести себя в течение ближайшего часа. Затем потухает свет и декорации загораются всеми цветами радуги. Перед зрителем предстает обычная русская деревня, где двое сирот, брат и сестра Аленушка и Иванушка, ищут выход из тяжелого положения. Я играю ведьму, образ вот ведьмы моей. И потом я перевоплощаюсь еще в одну куклу, поэтому каждый переход имеет свой какой-то образ. Сюжет спектакля знаком каждому с детства. Жажда для Иванушки оказалась сильнее предостережений сестры. Выпил из колодца воду и стал козленочком. Такого один из важнейших воспитательных моментов сказки. Сказка именно об этом, что нужно слушаться старших, не поступать так, чтобы потом страдали твои родители. Я думаю, она будет близка нашим детишкам, и они поймут ее. В сказке, как известно, вечная борьба добра со злом. И даже в самые тяжелые моменты помощь приходит со стороны. В нашем случае это князь с его помощником Пантелеем. Как в начале герой спасает Аленушки от отчаяния, так и в конце от смерти. Как и положено в сказке, добро побеждает зло. Иванушка вновь превратился в мальчика, а князь не мог нарадоваться возвращению своей возлюбленной. Для детей же самое главное – хэппи-энд. Что тебе больше всего понравилось в этой постановке? Как Иванушка стал, человеком стал. А вот ты читала эту сказку? Читала. Что тебе понравилось? Как Иванушка превратился в козленка. А
Как тебе кажется, в жизни так бывает? Да. Прекрасная атмосфера, прекрасный спектакль. Это культура, которую нужно доносить до наших детей. Я сегодня вот с садика забрала свою племянницу, пришла специально, чтобы она посмотрела, ознакомилась. Кроме приятных впечатлений от просмотра сказки, дети получают и сладкие подарки. А те, кто не смог попасть на премьеру, может посмотреть сказку чуть позже. С 15 сентября актеры театра юного зрителя еще не раз представят спектакль на суд зрителей. Далее Плиева, Сурхо Кусеев, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.